Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту. Поэтому, если кто-то из вас чихнет, пусть воздаст хвалу Аллаху. Если кто-либо из вас чихает, то пусть прикроет свое лицо ладонями, чтобы приглушить звук. Второе, произнести дуа. Если кто-либо из вас чихнет, то пусть скажет «Альхамдулиллахи Раббиль Алямин» – хвала Аллаху, Господу миров. Третье, ответить на «Ярхамукаллах», а он пусть им ответит «Яхдикумуллах ва юслиху балякум» – да поведет вас Аллах прямым путем и приведет в порядок ваши дела, а он пусть им ответит «Яхфирулляху лана валякум»